без слов. Когда люди умеют понимать друг друга без слов, это самая лучшая атмосфера в семье, в команде и в отношении друг с другом. Понимать другого без слов, понимать себя без слов. Как это сделать? Как прийти к тому, чтобы атмосфера внутри себя, атмосфера внутри семьи, внутри команды была именно так, чтобы мы могли понимать друг друга без слов. На вебинаре также мы раскроем, как научиться наполнять ум тем состоянием, которое дает радость. Как научиться чувствовать другого на расстоянии. Как научиться формировать мысль, чтобы она была наполнена. И как сделать так, чтобы слова имели силу. Приходите, жду вас.